Всю свою жизнь, сколько я себя помню, я свистел. Это происходит непроизвольно. Ты сидишь, не знаешь, чем заняться. Губы сами сворачиваются в трубочку. Сначала по чуть-чуть начинаешь. И просто не можешь остановиться. Ты понимаешь, что это запретный плод, что этого не стоит делать. Ты полностью отдаешь себе отчет о последствиях. Но остановиться очень трудно. Я бы даже сказал, невозможно. За 20 лет моего увлечения свистом я потерял все. От меня ушла жена, быстро закончились деньги, я потерял квартиру, работу, машину. Я все потерял. У меня ничего не осталось. Сегодня я живу на улице. Сплю прямо на картонке. Я лежу и плачу, и насвистываю свои любимые мелодии. Я вспоминаю, как мама предостерегала меня. Она мне говорила: не свисти в квартире. Денег не будет. Ребята, это реально. Так и происходит. Мы все думаем, что ничего не будет, что это просто суеверие, но из-за свиста реально можно потерять все. Я был просто наивный мальчишка. Сейчас я хожу в центр реабилитации свистунов. Там мы обсуждаем наши проблемы, свои чувства. Мы, правда, поддерживаем друг друга. И я надеюсь, что однажды я и мы все сможем перебороть этот недуг и вернуться домой. Ежегодно от свиста беднеет 60% россиян. На данный момент каждый третий житель нашей страны свистит в квартире. И каждый свистун осознавал последствия, но не мог остановиться.